Всем большой привет, дорогие друзья, и добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня мы с вами будем преображать наш сарайчик. Тут я показываю, сколько же травы наросло на нашем участке. Эти кадры я начала снимать еще в июне до нашего переезда. Триммера на тот момент у нас еще не было. Мы тут с бабушкой немного вручную поубирали траву, чтобы подосвободить рабочее место. Но, конечно, ее еще оставалось очень много. Потом мы уже чуть позже купили триммер, даже 2 триммера. Вот, и все покосили. Но пока что вот такие кадры. И я не могу сказать, что мне это прям не нравилось, потому что, в принципе, я люблю зелень. Ну и мне, в общем-то, это казалось симпатичным. Тем более, что было много цветочков, поэтому ничего криминального я в этом не вижу. Сарайчик строился несколько лет назад. Изначально он предназначался как бытовка для рабочих. Свою роль в этом плане он выполнил. И сейчас мы хотим его организовать под хранение строительных и садовых инструментов. Какого-то запасного декора, предметов для рукоделия, новогодних игрушек и так далее. Сначала я решила, что хочу его покрасить, чтобы снаружи меня радовал его вид. Потому что у нас вид из окна кухни, как раз где обеденный стол стоит, открывается прямо на этот сарай. А сарай выглядит сейчас не очень симпатичным, и каждый раз меня этот вид немножечко так напрягал. Буду использовать то, что есть в наличии. Никаких специальных трат для этого я не делала, практически. Использовала обрезки досок, чтобы закрыть швы, и краску, которая осталась у нас от откосов дома. Тут не будет какого-то профессионального ремонта, лишь такое небольшое преображение с помощью цвета на скорую руку. Возможно, на следующий год мы будем его обшивать специальными фасадными материалами, но это еще будет не скоро, и ждать, пока это случится, я тоже не хочу. Имитация наличников у меня из остатков вагонки. Прибиваю ее на гвозди. Замок мы перевесили, потому что он с вагонкой перестал закрываться. Какие-то моменты у меня делать самой не получалось, и на помощь мне приходил муж. Закрытыми швами и углами вид сразу стал совсем другой. Мне уже все нравилось. Конечно, это недостаточно ровно, также я не шпатлевала стыки, но все равно это лучше, чем было, на мой взгляд. Также я нашла нужного размера доски для откосов, и тоже стало выглядеть намного аккуратнее. Тут мне помогает напилить необходимые детали муж. Бабушка в это время приступает к покраске. Всех я тут запрягла работой. Но я в это время еще заколачивала швы, поэтому тоже без дела не сидела. У нас большой перепад уровня земли возле сарая. Вместо ступеней куча разных досок. Все лежит криво, и вообще ступени надо делать нормальные. Я надеюсь, что тоже в этом сезоне мы успеем все это сделать. С вот этих вот досок я уже даже один раз успела упасть. Поэтому поставить туда табуретку и на нее встать, чтобы все это делать в верхней части сарая, это была та еще проблема. Доски вертикальные снизу подрезать я не стала. Там я буду низ закрывать, и они мне нужны. У нас очень хорошая краска, очень укрывистая. С первого раза перекрыла весь потемневший цвет дерева. И мы даже не стали красить второй слой. В принципе, краски-то у нас было не очень много, потому что я покрасила ею сарайчик и покрасила туалет. И покрасила только 3 стороны, и того, и другого. И задние стенки у меня остались не прокрашенные. Здесь видно, как все покрашено на один слой. Стремянки и лестницы на месте не оказалось, поэтому я доделывала уже на другой день. Привезли мы домашнюю стремянку, я пыталась ее устойчиво поставить, что только сюда не подкладывала. Еле-еле как ее поставила и стала докрашивать верхушку. Здесь кажется, что одного слоя краски мало, и было бы хорошо еще второй слой. Но повторюсь, что краски было не очень много. И, в принципе, вживую это не так заметно.
С боковой стеной, на которой окно, все было проще. Щели я не заделала, но уже сейчас думаю, что надо было бы, конечно, заделать. Но я все делала прямо, знаете, очень быстро и скоро. У меня, как всегда, момент, когда малыша не было дома, я занималась всем этим делом. Это так случается у меня обычно внезапно, и поэтому вот что есть, сколько есть времени, я вот все стараюсь как-то полезно его использовать. Тут уже я показываю следующий день. Мне помогала моя подруга. Сам процесс я не снимала, только результат нашей работы. Щели мы в итоге заделали. Доски оказались разной ширины, одинаковых, к сожалению, не было. Но я думаю, что это не страшно. Мне была важна часть сарая, на которую я смотрю из окна, а тут особо на нее пока внимания мы не обращаем. К тому же я думаю, что по этой стене у нас будет стоять дровник, поэтому и ничего страшного. В принципе, я заделывала щели только для того, чтобы был меньше расход краски, потому что в щелях доски краски впитывают очень много. Соседи на той стороне у нас не живут, поэтому никого этот некрасивый вид смущать не будет. На маркетплейсе я купила деревянные таблички, покрою их маслом и повешу на двери. Была табличка с надписью «Сарай», но как-то, мне кажется, это звучит грубовато. Вот хозблок как будто бы солидно. Решила купить именно ее. Еще я прикупила светильники на солнечных батареях, очень красивые, в ретро-стиле, светятся ночью достаточно ярко. Вот такой у меня результат на сегодня. С помощью нейросети я создала желаемый результат итоговый. Сделаем ступени и деревянные кашпо. И я думаю, в следующем году я посажу туда мальвы. У меня есть семена, но посчитала, что в этом году сажать их уже поздно. Вот. Также еще хочется сделать фальш-окно, ну или какой-нибудь другой декор на эту стену. В одной из следующих серий я буду свои задумки воплощать. Поэтому обязательно подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить. Впереди у нас много интересных видео. Всем до новых встреч и пока-пока.